Сегодня мы забрались в настоящий лес. Почему? Потому что нам нужны дрова, нам нужен хворост. Потому что на хворосте все блюда получаются немножко с особенным характером. С вами Хрым-Татар Емеклері, Алим Аблаев. Поехали! Сегодня у нас и особенный способ приготовления на вот такой вот чугунной сковороде, которая называется садж. В старину наши воины, когда ходили в походы, и у них не было под рукой, например, казана, они готовили либо в шлемах, либо в щитах. Вот отсюда и появилась вот эта чугунная сковорода, которая называется садж. Она слегка вогнута, и в ней очень удобно готовить. И особенно удобно готовить наше сегодняшнее блюдо, которое называется имам байылды. Вот такое вот интересное, прикольное название. С ним связано несколько легенд, историй, почему оно так называется. Я их с вами сегодня обязательно познакомлю, расскажу, что это за истории и почему они так называются. И покажу, как это готовить блюдо в разных вариантах. Сегодня мы выехали в место под названием Терс-Хонды. Мы там уже были. Оно нам безумно понравилось, поэтому мы и вернулись сегодня снова сюда и нашли вот такое вот замечательное место, которое по-крымско-татарски называется Чаир. Почему именно так? В старину крымские татары высаживали фруктовые деревья прямиком в лесу, для того, чтобы лучше сохранялась влага, потому как фруктовые деревья лучше сохраняют влагу в почве. И сейчас, гуляя в лесу в Крыму, можно встретить прям дикие посадки, например, груш, или вот, как мы видим, надо мной прямо растет хазылчих. Вот такое вот интересное место. И блюдо под стать ему будет тоже очень интересным, потому что, уберите, пожалуйста, от экрана всех ногаев, в нем нет мяса. Но это блюдо достаточно полноценное, поверьте, ему мясо не нужно. И вот вам сразу первая легенда, почему оно называется именно так. Имам байылды, то есть имам упал в обморок. Первая легенда говорит нам о том, что он свалился в обморок от вкуса бесподобного этого блюда. Я могу в это поверить, потому что это действительно очень вкусно. Мне эта легенда нравится, запомнили ее, закрепили. И начинаем. Но для начала совсем забыл, расскажу по ингредиентам, которые необходимы для этого блюда. Конечно же, баклажан, помидор, лук репчатый, перец болгарский. Я люблю добавлять немного острого перца чили. Если не любите, не добавляйте. Я добавлю чеснок, соль, перец, кориандр и масло. В классическом варианте масло нам необходимо оливковое. И вот вам сразу вторая легенда, почему это блюдо называется именно имам байылды. По одной из версий, один торговец оливковым маслом отдал свою дочь в жены за имама. И имам этот был настолько жаден, что каждый день заставлял готовить свою жену только на оливковом масле. Он почему-то не вдавался в подробности по цене, сколько стоит это масло. И через несколько лет, когда ему жена сообщила о том, сколько денег он потратил, требуя от нее жарки только на оливковом масле, имам рухнул в обморок. Вот такая легенда относительно этого блюда. Еще одна. У нас еще несколько в запасе осталось. Давайте наконец-то начнем нарезать наши баклажаны. Пластинки делайте не особо толстые, не особо тонкие, средние. В старину баклажаны были довольно горькие. Для того, чтобы ликвидировать эту горечь, наши предки опускали их в воду подсоленную, либо просто солили. Нам сейчас немножко повезло, у нас они не такие горькие, но все же мы вам этот способ покажем и на всякий случай перестрахуемся для того, чтобы они получились у нас тоже сегодня без особой горечи. Что мы сделаем? Мы просто посыпем солью баклажаны. Запомните, дослар, как только вы посыпаете что-либо солью, это начнет давать сок. Неважно, что это мясо, картошка, баклажаны. Запомните это и пользуйтесь. Если хотите, чтобы лишний сок покинул ваш продукт, просто посыпьте это солью. Порезали один баклажан и выкладываем его в какую-либо емкость, где мы его можем посолить.
Выложили первый слой. Берем соль и солим. Один вариант у нас готов, нарезали. Теперь переходим ко второму варианту. Сейчас сделаем здесь небольшой надрез посередине. И запомните, плодоножку не срезайте, она нам понадобится при готовке. Теперь немножко раздвинули и пока отложили. Пока садж мы откладываем. Промасливаем нашу бумагу. Выкладываем вокруг нее вигвам из наиболее тонких веточек. И давайте будем поджигать. Отлично. Пока у нас разгорается пламя под саджем, мы нарежем другие овощи. Начнем с лука. Подготовим его. Нарезаем также классический вариант полукольцами или перьями, кому как удобно называть. Лук — это всегда особенный аромат. Блюда крымско-татарские без лука, я считаю, вообще неполноценными, поэтому лука добавляйте, не жалейте. Отлично. С одной луковицей разобрались. Нарезаем вторую. Помимо лука нам еще понадобятся помидоры. Помидоры нарезаем кубиками. Если они у вас очищены от кожуры, тогда еще лучше. Они у вас почти превратятся в кашу. Мы нарежем на кубики небольшие, и будет нам счастье. Помидор мы нарезали, и теперь переходим к перцу. Его мы также очищаем от сердцевины и нарезаем на пластинки. Итак, с овощами мы почти разобрались. Нам осталось разделать чеснок. Буквально несколько зубчиков. 4, я думаю, хватит нам. Очищаем, подготавливаем. Овощи наши почти все готовы. Баклажаны наши выделили сок, прям много. И садж наш тоже почти готов. Я думаю, пора начинать непосредственно готовку блюда. И, наконец-таки, отправляемся к нашему саджу. Берем масло, наливаем его в наш садж. И скоро мы вернемся к нему. Приготовим наши фаршированные баклажаны для разделки. Берем ложку, вот она, и будем очищать лишнюю внутренность. Избавляем наши баклажаны от внутренностей. Давайте попробуем выложить наши баклажаны. Итак, давайте посмотрим. Ну-ка. О, да. Баклажаны у нас дали сок, и они сейчас будут нещадно стрелять маслом, поэтому аккуратно, достлар, не обожгитесь. О, стреляет, аккуратно. Ох, супер, супер. Садж у нас накалился настолько, что буквально несколько мгновений, и баклажаны у нас получаются такие, как нужно. И продолжаем обжаривать все остальные. Ох, какой аромат! Просто божественный. Просто аромат жареных баклажан. Что еще нужно? Иногда даже мясо пахнет не столь аппетитно, как просто овощи.
божественно. Ох, как это пахнет, Достлар. Как жаль, что камера еще не научилась передавать ароматы. Ароматы и запахи. Отлично. Теперь обжарим наши 2 баклажана, которые у нас для фаршировки. Обжарим их также в этом масле, не сильно. Они нам не нужны, почти готовые. За них поработает поджарка. Все, просто даем им слегка почувствовать масло и выкладываем в отдельную посуду. Угу, очень хорошо. Отлично. Теперь наконец-то настало время для перца. Перец отправляем также в садж и обжариваем до полуготовности. Не нужно обжаривать все до идеальной готовности, потому как мы будем это блюдо еще доводить до полной готовности. Отдельно. Хо-хо-хо. Вся прелесть саджа в том, что можно распределить продукты так, чтобы они не пригорали. То есть распределили их немножко подальше от центра сковороды, и они уже не так сильно горят. Если хотите что-то, чтобы поджарилось посильнее, отправляйте его в центр, туда, где кипящее масло. Да, отлично. Вот и перец у нас уже готов. Выкладываем его. Дольем немного масла, потому что баклажаны и перец, они масло любят, они его сильно поглощают. Добавим немного масла. Подождем, пока оно наберет температуру. Для этого добавим немножко хвороста под нашу сковороду. Ох, ой-ой-ой, просто невозможно уже удержаться. Что за ароматы? С каждым новым ингредиентом у меня прям все больше и больше просыпается аппетит, поднимается настроение. Я уже предвкушаю все это блюдо целиком, как оно выглядит, каково оно на вкус. Достлар. Приготовьте это блюдо как можно скорее, это невероятно вкусно. Отлично, даем луку и помидорам слегка прижариться, пусть помидоры отдадут немного свой сок. Немного погодя добавим чеснок и перец чили. Потом нарежем петрушку. И приготовимся уже к финальной части нашего блюда. Будем фаршировать наши 2 отдельных баклажана. И будем выкладывать такой слоистый пирог из того, что мы уже приготовили. Вернемся к саджу. Отлично. Так, ну я думаю, еще несколько минут, и наша поджарка будет готова. Отправляемся с нашей изумительной доской. Выкладываем чеснок. Супер. Возвращаемся быстро к саджу и перемешиваем, чтобы чеснок отдал свой аромат, отдал свой вкус. Вот здесь у нас чуть-чуть сильнее подгорает, от этого места мы уходим, либо смещаем туда то, что у нас еще хорошо не прожарилось. Буквально 2 минутки. Отлично. Чеснок уже дал свой аромат, супер. Все, я думаю, поджарка у нас в принципе готова.
Мы ее сейчас выкладываем в отдельное блюдо и начинаем уже формировать цельную картину нашего блюда. Ох, как пахнет! Этот аромат готовящейся еды летом – одно из самых прекрасных, сильных, приятных воспоминаний из детства, когда, например, в Акмечете, где я живу, этот аромат разносился вечером, летом. Все понимали, что тяжелый день подошел к концу. Можно всей семьей собраться у стола и съесть что-нибудь вкусное, съесть что-нибудь интересное, что-нибудь крымско-татарское. Пока у нас догорает хворост, который мы подбросили под наш казан, мы слегка измельчим перец специально для наших фаршированных баклажан. Если есть желание, можете, конечно, измельчить его максимально просто в кашу. Но и вот таких вот мелких кубиков тоже будет вполне достаточно. У нас получится что-то как своеобразный такой пирог из овощей. Будем несколько слоев выкладывать баклажаны, перец и нашу зажарку. Поэтому будем доводить это на убывающем огне. То есть дождитесь того момента, когда у вас уже пламени совсем не будет. Будут только тлеющие угли, и вот на них мы и будем доводить наше блюдо до идеальной готовности. То есть отправим его томиться, но не жариться, именно томиться. Итак, достлар, у нас все готово для, так сказать, финализации нашего сегодняшнего блюда. Кроме одного, мы поперчим и посолим немного нашу поджарку. Перец черный, соль и кориандр. Это все, что я добавлю в поджарку. Слегка ее размешаю. Еще немножко соли. Да, так будет лучше. Соленая еда, даже сразу какой-то другой аромат как будто появился у блюда. Удивительная вещь. Отлично. Поджарка наша готова. Теперь что мы делаем? Давайте отдельно сразу нафаршируем наши два баклажана, которые не дождутся уже своей очереди. Вот они у нас. Берем нашу поджарочку и добавляем внутрь. Добавляем. Так. Еще чуть-чуть. И немного перца, который мы предварительно порезали. Добавляем также внутрь. Вот такая у нас красота получается. Отлично. И откладываем пока готовый баклажан. Фаршируем другой. И как только будет готов второй, мы отправимся снова к саджу. И уже будем там выстраивать другую историю. Почти то же самое, но немножко другое. Теперь достлар. Берем все, что мы тут нажарили. Начинаем с баклажан. Чуть не забыл. Я себе специально порежу немножко перца чили. Буквально вот столько, так, чуть-чуть. Для вкуса, для аромата. Он у нас не очень горький. Я попробовал, правда, я попробовал другой. Может, этот и горький. Ну, прошу меня заранее простить все, если он окажется довольно горький. Помельчили его чуть-чуть. Угу. Супер. И в поджарку отправим. Также, помимо перца, помельчим немножко петрушки. И ею также мы слегка украсим наше сегодняшнее блюдо.
Ножки отрезали, они нам не понадобятся. Зелень скрутили и мелко нарезали. Начнем мы с баклажан. Ими мы выложим первый слой. Маша с нами. И формируем как бы первый слой. Первый слой, на который сейчас отправится наша поджарка, наши перцы. И вот вам, пока я занимаюсь этим делом, еще одна версия, почему это блюдо называется именно так. Версия, как по мне, самая заурядная, самая неинтересная. То, что имаму после того, как он держал пост, сильно поплохело после того, как он поел это блюдо. Почему поплохело? Якобы потому, что у него оно сильно жареное, много масла, и якобы не выдержал наш имам и упал в обморок. Как по мне, самая скучная версия. Мне больше всего, например, нравится то, что оно настолько вкусное, что он упал в обморок. Вот эта версия мне больше всего по душе. Потому что это больше похоже на правду. Быстренько, быстренько, быстренько формируем слой из перца. Так. Посыпаем снова все это зеленью. Солим. И следующий слой отправляется в садж. Так, один за другим, один за другим. Еще немного перца. И финальный слой из баклажан отправляется в садж. Отлично. Вот видите, тончить с баклажанами не нужно. Я перетончил в некоторых кусочках, и они у меня теперь рвутся. Рвутся они у меня. Выкладываем все, что у нас есть на тарелке. И поджарка. Снова поджарка. Уже финал. Всю нашу поджарку использовали. Отлично. Формируем вот такую небольшую горочку. Зелень, соль. Супер. И два наших красавца тоже сбоку. Один сюда, один сюда. Теперь все это накрываем крышкой. Все, эту красоту мы пока оставляем томиться на 10 минут. Так, посмотрим. Доску нашу мы протерли. Пока зафиксировали нашу древесину здесь, возьмем наши огнеупорные перчатки и будем уже наконец подавать блюдо к столу. Без снаряжения нужного, необходимого
лучше не работайте. Пару раз я уже довольно сильно обжегся, поэтому работаю только в таких вот перчатках. Ох, какая красота получилась. Вроде стоит. Вот она, магия. Вот она, магия крымско-татарской кухни снова в деле. Имам Байлды блюдо. Аромат, я вам хочу сказать, доносится просто волшебный. Выглядит тоже неплохо. Сейчас я это все попробую. Вместе с поджаркой. Перчик, баклажан. Каждый наш ингредиент, над которым мы сегодня старались. Так, пока подожди. Но для начала мы возьмем лепешку. Потому что тоже еще одна вещь, которая в нашей кухне, без которой в нашей кухне никуда. Это хлеб. Итак, давайте уже наконец будем пробовать. Ух ты. Хочу сразу с поджаркой взять кусочек и сразу с перцем. Так, отлично. Перец. Хорошо. Поджарка. Поджарка добавляет этому блюду особый лоск, особый вкус. Результат сегодня мне очень понравился. Несмотря на то, что в нашем сегодняшнем блюде, как вы заметили, мяса не было, у нас такое в передаче впервые. Тем не менее, мне очень понравилось. С вами был Алим Аблаев, передача «Крым татары и Меклере», Имам Байлды, Аштатлоусын, Корышкенджи. Все, стоп. Давайте, Балар, кушай. Хотя, не, стойте, я эту лодочку одну себе заберу сам. Буду пробовать ее. Это вкуснее. Не знаю почему, но здесь вкуснее.